Меня зовут Дима. Год назад ушел после семи лет карьеры в Прокторе и решил заняться тем делом, которое люблю и, мне кажется, умею. Это два направления. Первое ⁇ это клуб, который занимается проведением спортивных соревнований на выносливость это плавание это триатлон это бег во вторых продавая спортсменам решения для качественной подготовки к этим видам спорта жгуты буи для плавания испандеры решения для велосипедов и так далее и так далее и так далее и в третьих занимаясь подготовкой спортсменов к этим дистанциям это идеальная картина мира где мы сейчас находимся прошел год времени есть нет команды, ну, соответственно, вся основная нагрузка лежит э, на мне. Я уже начинаю тонуть в оборотке, и вопрос просто, какой следующий шаг все-таки? Вы разработали сейчас два логотипа. И первый вопрос, который у меня к вам, о каком бизнесе и бренде мы говорим? Legendary Swim Series, не очень простой бренд, но там, тем не менее, с классной штуковиной, которая мне очень нравится. Ушел из Проктора и показывает факью всему миру, да? Здесь я вижу Corporate. У нас есть тут волна: я могу здесь увидеть грибца, я могу здесь увидеть букву Ю и букву А. Я все здесь могу увидеть, но в этом нет энергии. United Atlс это как зонтичный бренд. Заплывы проходят под брендом Legendary Swim Series, и мы планируем уже со следующего года выходить. Но United Atlets используется там как буйки, с которыми спортсмены плывут то есть мы одновременно выступаем спонсором своих же заплывов. Вы сейчас мыслите как проктор, а вы не проктор. Вы сразу же хотите охватить весь мир, нарисовать, и вы думаете, когда через пять лет я добьюсь успеха в плавании, я пойду в триатлон, а, наверное, еще после триатлона я пойду в спорт, и тогда как-то будет, если я напишу свимер, будет как-то слишком узко. И поэтому я напишу дженерик. Но благодаря тому, что вы пишете дженерик, вы не выигрываете битву за, за плавание. Не бойтесь, дальше разберемся. Главное сейчас не утонуть. Но у вас сейчас нету имени. Ну, у вас нету, я не вижу здесь имени. United Eslats слишком абстрактно, слишком ровно, слишком аккуратно. Которое было бы забористым. Я бы искал какое-то странное имя. Там Чпок, напишите, уже будет лучше. Да, там Чпок. Вам нужно кричать. Так, привет. Ну, вот, пожалуйста. Эта штука спасает жизни. Спас в этом году 20 человек. Придумайте эту историю. Лезерман у них на сайте целый раздел, где люди делятся историями, как Лезерман спас им жизнь. Я ехал со своей супругой в машине, и тут бах, мы провалились под лед. Но тут я вспомнил, что у меня есть Лезерман, и я разбил стекло, и мы выплыли. А если бы не выплыли, то это, это же ваша история. Я плыл, все, ничто не предвещало беды. Вода была всего минус два, я был один, ламанш, и тут хряк, отказали ноги. Но, к счастью, но, к счастью со мной был United Athletes от компании Legendary Swim Series? Со мной был Нептун. Но не Нептун, да? Посейдон, там еще кто-то. Посейптун, ну, то есть придумайте имя. Джага-джага. Ну, ну, то есть джага-джага-люлю. И все. И пришли вы неправильно одетый. Если у вас стартап, у которого проблемы с кэшфло, у вас здесь должна была быть вот так вот крупная надпись, вот это, Посейдон, и вы даже, привет, я Посейдон. Что? Так меня называют друзья, которым я спас жизнь. С помощью маленького кошелька в котором я держу мобильный, это самый красивый чехол для мобильного в мире. И знаете почему? Потому что он спасает жизни. А так получается, здравствуйте, я представляю компанию Procter Gamble. Мы после реструктуризации называемся United Sleds, и мы хотим рассказать о нашем новом проекте, который мы делаем с ассоциацией травматологов Украины, который называется легендарные пловзаплывы. Это не ваша риторика. Вы про кайф, вы про воду, вы про вызов, вы про энергию. Ну, вы про вот эту классную штуку. То, что я вижу, трогаю, мне очень нравится. Ну, он крутой, тактильно, визуально. Это крутая штука. Да? То есть, скажем так, то, что вы рассказали, сюда мобильный, он не тонет. Средство спасения, выглядит круто. Вау! Ну, продукт офигенный. Давайте всех порвем. Я ответил на ваш вопрос? Да, больно, но круто. Спасибо. Больно, потому что это то, чего, возможно, я бегу уже достаточно долго. То есть необходимость выбрать одно из направлений, которое необходимо развивать. Я не думаю, что появится бренд-чпок но явно я уделю достаточно много времени для того, чтобы понять, какая все-таки энергия во мне живет и какой из тех брендов, которые у нас сейчас есть, продолжит развиваться в первую очередь. Я в первую очередь начну относиться к вещам, которые немножко по предпринимательски, так как сейчас основные вещи делаются мной за счет достаточно крупных бюджетов и сильных инвестиций, я думаю, что пора сделать приоритет и начинать их делать с душой и своими руками я не корпорация, я не могу самостоятельно потянуть этот большой объем. И нужно делать выбор.